всегда, есть вопрос, как такие крупногабаритные слэпы, листы или вообще какие-то товары доставлять наверх на 15-10 этаж. Все просто, есть несколько вариантов. Первый вариант через окно, мы вызываем кран и затаскиваем это вверх. Либо же второй, более частый вариант, через лестничную клетку, это все крепится на тросы, поднимается в промежутке между перилами наверх, параллельно все идут, молятся и страхуют это все дело, но в целом вариант реалистичный.